Alhamdulillah wa salatu wa salam ala Rasulillah. This is the seventh course of Ruqya in Russian language, inshallah. Bismillah, wa salatu wa salam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Дорогие братья и сестры по исламу, сегодня мы начинаем 7-й курс по Ruqya, иншаллах. Итак, сегодня мы говорим, как держать сатан крепко при себе. А что такое хватать и тянуть сатан? Поскольку со временем мы научили, как это причину сатан напасть на человека, мы так и стали узнать, как избежать от этого. А если человек, у него сатан, и он говорил, и этот сатан стал муслим, тогда этот больной, он может тянуть любой сатан и влиять на него до того, как станется муслим. А этот метод начала в 2007 года. Первые люди, которые мы начали их лечить Ruqya, это было в Африке, в Буркина-Фасо. Когда оставили их, тогда сатаны, они напали на них, как дождь. На них, на их семьи и на их окружающих. И так стали лечить себя так долго. А среди них был человек, который он заболел вследствие влияния сатана. И он читал все время на его сатана. И тогда этот сатана чувствовал, что скоро умирает, тогда убежал. А этот больной, он стал жалеть, сколько он старался читать, и вдруг сатан убежал от него. Он попросил Аллах, милый мой, верни его ко мне, чтобы уничтожать его. А в это время сатан вернулся у него. И тогда он убил его. И с тех пор этот человек, когда обращается к нему каждый больной, он попросит Аллах, чтобы тянуть его сатана, чтобы его убить. А сатан сказал, странно, что я сделаю здесь, а я был с другим, а что я сделаю здесь? А мы отвечаем, что попросили Аллах, милосердный Аллах, чтобы тебе тянул сюда, и он тянул тебя. В это время сатан остался в слабое положение, как примерно рыбочка, которая выходит из воды. Если ты шлепаешь его рука, то его рука режется. А если ты шлепаешь его голову, тогда голову отнимается. В этот момент тогда превратился в состояние между отношением человека и колдунством. Когда мы видели это первый раз, мы думали, что это благополучие Аллах дал ему, потому что он очень страдался и очень устал. А потом узнали со временем, что каждый человек, который у него сатан, он может выполнить все это. И таким способом мы стали тянуть все сатаны десятичными. И мы научили, как использовать Коран. Коран влияет не сразу на влияние сатана. Если ты
Если ты читаешь эти относятся к ад, то Сатан видит ад. Если читаешь эти касаются муж и жена, женатые люди, то появляются именно эти муж и жена. С самого начала никогда не думал, что это положение, этот способ, это халяль. Потому что мы мучились и мы устались против колдунских и против сатанов. И годами мы просим Аллах, чтобы Он нам помочь быть против них. И так с самого начала узнали, что этот Аллах нам дал оружие против сатанов. А это халяль, потому что там было дуа и Коран. И так в каждой стране мы предлагаем это учеными. И самый важный и главный ответ от муфтии Аравии Саудит, шейх Абдул-Азиз Аль-Шейх, ответил, что если вы используете просьбу за дуа и Коран, я не против этого. В нашем методе держать и тянуть сатан это не обязательно, не необходимо. Это значит, можно начинать все это, но не тяню сатана. Можно открыть центр, любой центр у себя, и не обязательно держать и тянуть сатана. А потом старается тянуть и взять сатан от больных, которые обращаются к вам. И вот как получается тянуть этот сатана. А больной, который говорит, и у него сатана, вот это называется тянет. Надо стараться влиять на него до того, как это сатана станется муслим. Сначала сатан, ты не можешь говорить с ним до того, как это ты станешь сильнее его. Если он в состоянии говорить с собой, то говори с ним. Если он, наоборот, не в состоянии, не хочет и откажет говорить, или критикует тебя, а тебе плохо, да, надо читать на больной, и ты шлепаешь его до того, скажет перестань. Когда ты скажешь верь, ля иляха илляллах, и продолжаешь читать. А сейчас используй всякие аяты, которые относятся к различным случаям. А самый главный ая, который касается всех случаев, это ая, который касается ад, джаханнам. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. سورة ياسين الآيات 62-63 تقريبا. من سورة ياسين آية 62 إلى 63. Под влиянием этой ая сатан видит ад и как зажигать его. И тогда узнает, эта война, это причина ее, это потому что он безбожник. И так продолжается зажигаться до того, как станет муслим. А это самая большая дава, просьба для сатана. А если он отказал,
Вы читайте ему следующий ая. Тогда Сатан отвечает, у него договор с колдунством, в случае бросите его, он тогда умирает. تقرأ براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. سورة التوبة الآية 1. سورة التوبة آية 1. А это влияние это она перестанет договор между колдунством и сатана. И так ему не стало никакой договор или влияние на колдунство. А если джин сообщает, что он любит женщину или мужчину. تقرأ ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. سورة الروم. Тогда ты читаешь на нем сурат Ар-Рум, римский, ая 21. А эта ая объясняется, что Аллах создал джин, сатан, значит, от мужчины и женщины, что женится. А от различных видов действительно не годится. Итак, женитва между человеком и джин не полезен. Аллах дал им наследство, мальчик и девочка, чтобы это жили, чтобы они радовали. Тогда Аллах покажет его жена от его типа сатаны, и он бросит тогда мужчина или женщина из человека. А если сатан скажет, что он работает для сатана, для иблиса. تقرأ إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. سورة فاطر الآية 6. Тогда ты читаешь сурат Фатр, аят 6. Тогда сатан узнает, что иблис обманул его и тянул ему к аду. И так мы узнаем, что иблис, который он обманут все сатаны, которые работают с ним, и он желает им только вред. Таким способом сатан, когда узнает, что иблис обманут его и желает ему вред, тогда он отходит от него и перестанет с ним работать. Итак, если мы узнаем, что это джин болеет, тогда мы читаем на нем Аль-Фатиха. А если он сказал, что они держали его семья, если не выполняю все приказы его, тогда убивает мою семью. Тогда мы просим его семья, и мы читаем на них следующий ая. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. البقرة 148. Сурат Аль-Бакара, корова, аят 148. И еще мы будем читать сурат Аль-Анбия, значит пророки, аят 30. Чтобы семья его, эти сатаны, они освободились. А если джин говорил, какую пользу, если останусь муслим? نقرأ وكان حقا علينا نصر المؤمنين. какая? И тогда мы читаем ему, Аллах был прав, и все люди должны быть мусульмане, тогда, иншаллах, Аллах помогает ему. А если это все это недостаточно, потому что он как-то важный, главный. نزيد نقرأ
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. И тогда мы читаем ему сурат Саад, аят 20. Таким способом Аллах растет его богатство и его царство. А если Сатан сказал, что убили его семья? تقرأ فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. سورة الروم من 17 إلى 19. Тогда читаешь на нем сурат Рум, римский, аяты 19 до 21. Тогда Аллах нам даст возможность смотреть, что жизнь и смерть это зависит от Аллаха. А если в случае не знаешь какой-то ая использовать, тогда используй просьба ад-дуа. Если этот жен скажет, а что такое ислам? Считаешь, что вера у Аллаха это ислам. Дин, инна дина инда Аллахи ислам. И тогда он узнает и смотрит, что такое ислам. А если не знаешь, какой ая использовать, мы скажем, Аллах, покажи ему правду, до того, как это смотрит правильность. А если ты уверен, что Сатан вошел в ислам, и он стал белым, потому что Сатан, как мы знаем, шайтан, это Аллах создал его от огня, а огонь тянет к темноте или к свету. А когда сделает грехи, он чернеет до того, как это будет огонь. А если сделать добро и хорошие вещи, тогда он станется, он белеет до того, как останется как ангелы. Как было Иблис, он жил с ангелами. Таким способом, джин, когда он станется верит в единого Бога, он станется белым. А если вдруг не станется белым, это значит, он не понял еще, что такое ислам. Он хочет еще работать с колдунами. Он так продолжал, не хотел отойти от женщины, которую любит. И также, когда продолжаешь читать Коран на нем, Коран продолжает сжигать его. Когда ты продолжаешь читать Коран на нем и шлепаешь до того, как это станется верным. И в случае, если хотя все этого еще не стал белым, скажи ему, какой самый плохой вещь, которую ты сделал в свою жизнь. И оставь его, он будет жалеть, что он делал эту вещь до того, как станется белым. Когда станется белым, тогда влияние мозга станется другое назначение, станется иначе. Итак, свет, который получил этот Сатан, в любое время, в любое место, все остальные сатаны видят этот свет и знают причину, что он остался муслим. Каждый раз этот любой Сатан входит в ислам, его дело становится ясно. И тогда, когда
первый джин, который входит в человек, станется муслим, спросим его, есть ли еще сатаны безбожные с этим больным? Отвечает, да, нас много, 5000. Тогда спросим его, пригласи все остальные, чтобы станутся мусульманами. И мы тогда читаем на нем следующий ая. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. Причина этого это не сам сатан тянет остальные сатаны, то вследствие и влияние это ая, который тянет все остальные сатаны. Но он, когда смотрит на них, он тянет их. Это я трогаю электричество и трогаю другой. И так электричество проходит через. А когда придут эти остальные, тогда все для них входят в исламе просто. Мы кончим лечить этот больной, тогда мы просим его семья и знакомые. И тоже мы приглашаем сатаны, которые влияют на его на работе. Тогда приглашаем также все сатаны, которые у большого кладбищенника с самого начала, которые влияли на него. До того, как это чистим вся площадка, которая окружает этого больного. А если мы влияли и сделали этого для больного, то он может тянет все остальные больные. Пока станется чистым это больной, мы не можем тянуть все остальные сатаны. Кто тянет сатан, нет влияния и опасности для него. Значит, когда был больной, он устает. Он, когда держит сатаны, он чувствует покой. Эта вещь усилит иман побольше. Потому что ты узнаешь влияние, непосредственное влияние Корана. Тянет тяготение сатанов, нет влияния на здоровье больного. Несколько людей тянет сатана силой. Тогда как будто он использует спорт. А есть, который тянет их очень просто. Как будто он разговаривает с людьми нормально. А цель тянет сатаны это, чтобы они стали мусульманами. А потом уходят и больше не беспокоят больного. А это нет цель, чтобы узнать через них всякие данные. А часто мы не нуждаемся в всякие данные от сатанов. И часто, чтобы лечить больного, мы решаем, как это обстоятельства его. Мы не лечим больного, при что он говорит сатан. Итак, все-таки мы спрашиваем сатана минимум. Он делает с больного. Если он пригласил колдунство, то сколько их? И сколько людей, которые влияют колдунство на больного. Больше мы не спросим. Мы не должны спросить, кто сделал колдунство. Потому что этот случай, эта вещь, это очень чувствительно. И мы не можем
надеяться на слова джин, на эту проблему. Так его ответ, его слова могут быть правильны и могут быть неправильны. Если узнаешь, что Сатан сделал колдунство, и ты веришь его, а потом ты скажешь, что другой сделал. Когда ты ошибался и имеешь грех, потому что у тебя нет доказательства. А это обвинение, очень сильное обвинение. Вот пример на слова сатана. Если мы спросим у кого-то, сколько у него колдунства, и мы узнаем, сколько сатанов влияет на него. Джин тогда скажет, что есть это кладбище, есть это связки и есть это могилы. Есть три вещи. На самом деле это одно и то же колдунство. И Сатан отвечает, что есть три колдунства. На работе, на женитьбе и на здоровье. Он сообщает и ответит, что есть три колдунства. На самом деле, каждый от них использовалось несколько раз. Одно и то же вопрос, один отвечает 3, а другой скажет 30. Поэтому мы обращаем внимание, что не надо верить ответ Сатан, не принимаешь этот его вопрос правильно. Вот причина этого, что мы должны тянуть, чтобы выйти его от тела человека. Мы не нуждаемся узнать всякие данные от сатана. После того, как мы притянем сатан, который влияет на больного, мы тогда тянем все остальные сатаны, которые с ним связаны. Дома, в его семье и в его работе. И у всех людей, которые сделали для них колдунство. После того, как все сатаны станутся мусульманами, мы читаем на них Бисмиллахи рахмани рахим. Аллаху нуру самавати валь ард. Значит, Аллах – это свет неба и земли. Вследствие этого тогда Аллах дал возможность им при свет, который растет дальше и дальше, Аллах им сделает крылья, когда они станутся ближе ангелы. И таким способом даст Аллах, иншаллах, чтобы не бросили ислам. Тогда мы читаем на них وكان الله وكان حق علينا نصر المؤمنين. Когда была правда для нас победа мусульманами. Да, Аллах даст им оружие. Читаем на них فقاتلوا أولياء الشيطان. Убейте, который поддержит сатанов. И тогда сатаны, они узнают, что который помогает им, это колдунство. И люди, которые просят от них колдунства. Тогда они борются против них с помощью Аллаха. И таким способами, каждый раз, когда станутся мусульманами, они станутся бороться все безбожники. И каждый раз так, когда сатаны подходят к нам, чтобы влиять на нас,
мы влияем на них и тогда станутся при этом мусульманами, и они станутся бороться против своих. Тянет джин – это нам привез новости для лечения рукья. Любой человек, который делает это кладущество, мы приглашаем его сатане и влияем на них, чтобы станутся мусульманами. Например, в лечении рукья мы идем к тюрьмам. Мы, скажем, арестованы в тюрьме, влияние кладунчества. Все отвечают, что у нас это проблемы, эти проблемы. Мы тянем тогда сатане, и мы узнаем, что они у них со стороны их сатаны также. А мы дадим эти арестованные, эти, чтобы лечили себя. Идем на который дает закат, мусульманский закат. Мы тогда узнаем у бедных, что у них это кладенчество, чтобы не работали. Вместо отдать им деньги, мы стараемся лечить их, чтобы отходили их проблемы. Также мы идем в бардаки. У всех у них есть кладенчество. Вследствие этого, чтобы их жизнь не идет нормально. Поэтому таким способом они находят себя в этой положении. Это не причина, потому что некоторые люди, которые бездельники, но они молятся Аллаху. А мы снимаем их сатаны, которые у них. И мы предлагаем им лечить бесплатно, чтобы дать им возможность жить нормально. А потом мы не хотим их деньги, потому что они грязные. Среди них есть, которые пришли и сделали лечение, и жалели, и перестали работать таким способом. И среди них есть, которые стали мусульманами. И несколько раз, когда мы посещаем их и снимаем сатаны, милиция подходит и собирает всех. А мы не желаем им вред. Но если милиция держит их силой, это лучше для них. А когда у нас центр для рукья, каждый день мы тянем это сатаны, которые не любят этот центр. Не хотят, чтобы люди подходят, не хотят, чтобы люди сами лечили люди. Они хотят только, чтобы только кладенчество. Иншаллах, если даст Аллах, если у вас будет возможность тянуть сатаны, тогда вы откроете много тайны. Тогда вы можете обратиться к нам через интернет. Но на сегодня достаточно для этот курс. اللهم اشف مرضانا وانصرنا على القوم الكافرين ونسألك أن تطهر هذه الأمة من السحر والشرك ومن الظلم والرشوة ومن الفجور والزنا ومن الفرقة والعداوة والتقاتل بيننا يا أرحم الراحمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Итак, дорогие братья и сестры по исламу, мы закончим добро наши уроки насчет этого рукья и желаем вам, просим Аллах, иншаллах, чтобы Он хранил вас к добру, и чтобы Он покрыл вас, и чтобы Он помог вас везде, где вы находитесь, и скажем саляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, и Аллах с вами, иншаллах.